Я вам поведаю очень интересный природный уникальный случай. Вот видите, вот эта ползет штука. Я сейчас иду и смотрю мимо глаз моих. Она подпрыгивает с земли где-то сантиметров на 10, на 15 даже. Подпрыгивает и ползет по сосне. Я в шоке! Как прыгает гусеница! Мама дорогая! Замерла, услышала меня. Смотрите, какая огромадная! Она вот отсюда, примерно сантиметров 10-15 от сосны, на 10-15 в высоту прыгнула и поползла. Вот это да! Вот это да!